Доброе утро всем. Сегодня оно солнечное. Так, пролет отремонтировали. Так что, но в этом же санатории такие товарищи ослабленным здоровьем разогнули 10-миллиметровые прутки, даже, наверное, не 10-12, вот таким вот способом. Так, попробуем пролезть. Опа. Аккуратненько. Ну, с некоторым трудом, но прошел. А пускай повисит. Только после бассейна соляного, который наполняется с глубины там несколько сот метров, а может даже еще глубже, там километр, не знаю. Вода в нем гораздо солонее, чем в море. Так, ну а мы смотрим погоду на сегодня, как насчет покупаться. Волны, но есть другой плюс. Ветер юга такой, вернее, как скажем, учитывая это побережье, немножко такой северо-западный, встречный. Вот, и он гонит воду в берег. И как определить вот температуру воды? Предсказать, вернее. Летом очень легко. Если ветер идет в берег, вот как сейчас, то получается, что самая теплая поверхностная вода постоянно подгоняется к берегу волнами. Вот сейчас после ночи, конечно, этого эффекта не будет, потому что ночью шло охлаждение воды, поэтому сейчас. Вот. Но если вот он сохранит такое направление, то когда солнышко поднимется повыше, оно начнет прогревать поверхностные слои, и все они вот этим ветром будут подгоняться к берегу. Ну, понятно, что у берега теплая вода будет не только на поверхности, но и по всей глубине, потому что она со всего моря стягивается. Ну, когда он еще особенно хорошо, когда он вообще перпендикулярно. Вот, так что, ну, если при боковом ветре ее немножко будет сносить как бы в сторону, боковое течение может возникнуть. Вот, но это когда совсем в сторону, а если так вот более-менее к берегу, то нормально все будет. Ну и соответственно, если ветер идет летом от берега, без разницы даже, в общем-то, в каком направлении, в левом либо в правом, поверхностная вся вода будет этим ветром оттягиваться туда, вглубь моря. И та, которая там нагревается вдали, тоже будет уходить. И которая у берега нагревается, тоже будет уходить. Ну и в результате круговорота воды, природа, конечно, не терпит пустоты, по низу будет подходить вода из глубины. То есть поверхностная будет уходить, а по низу будет навстречу берегу подходить вода из глубины. А она всегда холодная. Поэтому если мы пришли на море и видим, что летом, особенно на нашу Балтику, именно на северное побережье, которое вот расположено в Зеленоградске, если мы видим, что ветер тянет от берега, то чем он будет сильнее, тем холоднее будет вода. Вот. Поэтому иногда вот люди удивляются, почему вчера вода была как парное молоко, а сегодня кости ломит. Значит, изменилось направление ветра. Вчера ветер был в берег, а сегодня от берега. И причем направление самого ветра географическое может обманывать. Например, в берег сегодня дует относительно такой прохладный северный ветер. Вот, но тем не менее вода будет нагреваться. А если от берега дует теплый южный ветер, вроде вот люди гуляют где-то там в городе, около
теплый ветерок южный, надо на море съездить. Вот он как раз южный теплый ветерок потянет всю теплую воду туда, за горизонт. А глубинная вода, она, так сказать, от температуры ветра не зависит. Она может дойти не то что до 15, а и до 10 градусов может дойти глубинная вода летом. Тогда в воду не зайдешь. И она, как правило, прозрачная. Вот глубинная вода, когда подходит, она прозрачная, как слеза. А сейчас вода, вот видно, поверхностную воду подгоняет, но на поверхности всегда какие-то водоросли там развиваются часто, и она такая мутноватая. Вот сейчас как раз тот самый случай, когда мы видим, что вода такого малахитового зеленого цвета, но она не прозрачная. У берега, кстати, прибойная немножко муть. Вот, а прибойная муть у берега тоже вот усиливается, когда идет течение, ветер немножко идет на нас и немножко как бы в сторону. Тогда воду начинает еще тянуть вдоль берега, и вся эта муть как бы усиливается. То есть течение, она стягивается со всего берега, как бы, и вот ее начинает вдоль берега так тянуть. То есть может прийти муть от соседнего участка. Здесь у нас, например, песочек, а на соседнем участке глина. И вот вдоль берега течение пошло и приволокло вот эту муть. Она может растянуть вообще по всему побережью. Вот, поэтому когда вот ветер прямо идет на нас, вода может быть и не мутная. То есть она как бы местная вода вот так вот. Ну хотя, кто его знает. При прибойном ветре всегда вода более мутная, потому что встает волна вот эта, и она поднимает муть. Да, вот по берегу уже не прогуляешься. Вот эта вот гряда каменистая, она идет, я посмотрел, по всей территории санатория. Там же, где раньше лестница была и был спуск, хотя и с предупреждениями, в общем-то, что купаться не рекомендуется, и никто ответственности не несет. Сейчас там просто замок, цепью обмотанный на калитке, еще скотчем закручено. Вот, а, кстати, вот в этом месте где-то приблизительно был забор. В прошлый год я его еще снимал. Ну, тут, наверное, остатки вот как раз, по-моему, где-то вот здесь. То есть вообще ничего не осталось. Ну, тут, конечно, и строители постарались. Море все полностью снесло. Вот, это беседка. Я посмотрел, она еще, так сказать, не относится к территории санатория. То есть там за забором кто-то себе построил коттеджик с беседкой. А санаторный забор, он такой, он черный, он идет как бы вот так перпендикулярно, и он уже повис в воздухе. Вот, а с той стороны стоит, я не вижу, как снимает вообще. С той стороны стоит беседочка. Вот, до нее осталось буквально там пару метров. Кто-то себе строил когда-то давно. Когда он строил, возможно, тут берег был еще примерно вот там, где дерево стоит. Вот так вот. А сейчас вот так вот. Вот так бывает. Вот. Ну и учитывая тоже еще вот, если у нас как получается, так идет север, так запад, так восток. Западная часть моря всегда будет более теплая, чем восточная. Почему-то вот так. Потому что, ну, на восток Балтика уходит туда к северу, Финляндия там и прочее. Там вода холодная всегда. А на западе это вот Датский пролив. Вот, там море хорошо прогревается всегда. И оттуда, когда вот с запада немножко, с юго-запада идет волна, вернее ветер, он будет эту воду помаленьку оттуда тянуть, в общем и целом. Не сразу, конечно, но постепенно подтянет. Так что сегодня вот благоприятные условия для того, чтобы вода была хоть чуть-чуть потеплее. До этого я вот не смотрел 15 градусов. Но 15 градусов, извините, это не для получения удовольствия от купания. Даже 17 тут когда холодновато. И аквалангистов без костюмов не пускают 17 водолазов. Но будем надеяться, что прогреется сегодня водичка.
Вот. Всем всего хорошего, крепкого здоровья.